Озеро Щучье, внутреннее озеро на Хачине. Летим. Что это такое за озеро? Кругом дебри. Погодка что-то хмурится. Ну, что ж, что есть. Вот оно, внутреннее озеро. Щучье озеро. Пока ничего не поймал. Ни одной щуки. Вот такую вот поймал маленькую щуку. Длиной она, ну вот, как 2 ладони. Сантиметров, не знаю, 30. Это щука. Жалко такую. Это я, конечно, отпущу. Такую щуку грех брать. Пусть живет. Куда она мне? Ну что это такое? Вот поймал на блесну такую вот. Вот на эту блесну. О, как бьется. Сейчас я тебя выпущу. Спиннинг вот такой вот. Пантон 21. 7,5 футов, наверное. Катушка Shimano Biomaster. Как плетенка тут, по-моему, что-то типа 0,2 диаметром. Поводок. Никель-титановый поводок. Вот. Буду сейчас ее снимать, отпускать. А на это еще ничего не поймал. Ну хорошо. Таких маленьких рыб надо отпускать. Грех большой. Пусть живет.
Очередная мини-щучка. Вот. Ич, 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 ич. Какая бодрая. Вон взяла на черную блесну. На черную вертушку мепс. Сейчас буду пытаться ее освободить. Бедная щучка. Маленькая она. Вот ладонь. Вот какая. 2 ладони приблизительно, как крупный окунь. О, сама освободилась. Прекрасно. Эту щучку я отпущу. Стыдно таких брать. Иди. Оп. Ну вот. Еще там есть рыбаки. Такое вот озерцо. Красота. Вот еще одна маленькая щучка. Откуда здесь их столько много мелких? А большие что-то пока не попадаются. Вот такая вот рыбка. Тоже надо отпускать ее. Буду сейчас снимать с блесны. Кое-как удалось ее снять. Я отстегнул блесну и протолкнул ее под жабру вниз. И щука вроде как не повредилась. Маленькая щучка. Надо, чтобы она дальше плавала. Вот. Все. Первая щука на колебалку. Это китайская подделка под блесну Вильямс. Щука довольно нормальная. Хорошего размера щучка. Значит, вот надо здесь пробовать такие блесна. На колебалку поймалась щука. Хороша. Буду сейчас снимать.
Сегодня большой успех. Поймана щука. Довольно большая, точно больше килограмма. Наверное, 1,5 килограмма где-то весом. На вот такую вот блесну. Это блесна, копия блесны Вильямс Ваблер. Вот, тут серебристая. Вот. Не ожидал я в этом озере увидеть подобного рода щуку. Буду что-то думать, что из нее приготовить, так как сегодня последний день, можно сказать. Завтра я собираюсь и покидаю это озеро. Очень хорошее место. Вечерами такая тишина, слышно, как сердце бьется. Можно о многом подумать. Костер вот тлеет. Костер в стиле муравейник. Тлеет, тлеет. Когда надо, кладешь хворост, и он разгорается. А вот там озеро. Вот так вот. Хорошо, никого нет. Ни одного человека. Только птицы. Только что видел недавно аиста. Вот там. Где-то вот там. Он сидел возле воды. Видимо, высматривал рыб или лягушек. Много аистов тут. Часто они летают. Много других птиц интересных. Здорово. А вот и рыба. Вот она лежит. Посмотрим, что из нее получится. Еще чуть-чуть открывает рот, хотя я ее немножко приглушил. Боролась, брызгала, всего меня обрызгала в лодке. Слизью обдала, когда вынимал. Хорошо, хоть она зацепилась не очень сильно, удалось вытащить блесну легко. Вот еще покажу блесна. Вот, небольшая, наверное, сантиметров 6-7 она длину. Вот эту красную термоусадку я сам на крючок приделал. Купил ее, по-моему, в каком-то таможенном магазине, так называемом. Китайские низкокачественные товары. Но копия Вильямс Ваблер. Вот бы попробовать настоящую Вильямс, покрытую золотом или серебром. Эх, надо попробовать, потому что вот какая красота, огромная щука, здоровая. Вот, а вот там моя палатка. Сегодня был ураган, падали ветки, вырвало один колышек порывом ветра, хотя это низина. А там что творилось? Вот там вот дальше, в сторону в ту, упало дерево огромное, и с него я насобирал вот таких вот ветвей, сухих абсолютно. Дерево-то сухое было. Вот они. Это буду вечером жечь. Я вечерами устраиваю сильный костер, а днем у меня тлеет вот такая вот куча из подстилки лесной. Тлеет себе, тлеет. Если надо, что-то можно на ней разогреть. Например, я сегодня разогревал суп на этой куче. Туда можно бросать мусор. Все это постепенно там тлеет и перегорает. Но когда вдруг потребуется огонь, его не надо долго и мучительно разводить. Там угли, просто кладутся немножко туда хворост, и через 5 минут, без всяких усилий, снова горит огонь. Так что так, буду готовить щуку. Прощальный ужин. Завтра я уже не буду ночевать на этом озере. Не знаю, когда-либо еще в жизни окажусь здесь. Хотелось бы. Красиво здесь, тихо, чисто. Эх, аисты. Ночью тишина. Полнейшая тишина, оглушающая тишина. Это очень важно. Мы редко слышим тишину. Редко. В городе гул, рев, постоянно какое-то звуковое поле, неприятное, техногенное. А тут вот птицы, лягушки даже тут практически не квакают. Они больше на побережье Селигера самого. А это внутреннее озеро, озеро Щучье.
И вот в нем такая вот щука выловлена. Самая крупная щука за время моего пребывания на Селигере. Вон она какая. Пятнистая. Толстая такая щука, здоровая. Буду варить, наверное. Потому что я и жарил их, и варил, и что только не делал. Но когда вареная, она, если правильно сварить, очень вкусна. Можно потушить. В общем, буду сейчас заниматься. Делать что-то с ней, перерабатывать, есть. Я считаю, раз уж я выловил, я должен съесть ее. Это не игра. Это тоже живое существо. Из уважения к нему должен съесть полностью и голову в том числе. Не выбрасывать. То некоторые выбрасывают голову, а в голове много вкусного. И мозг сам. И мясо там есть мягкое. Так что буду варить. Меньше отходов, когда варится щука. Можно полнее ее употребить, чем проявить свое уважение к этой рыбе. Именно так поступают народы Севера, которые считают, что дичь или рыбу, которую они добыли, они обязаны съесть целиком. Все съедобное съесть. Чтобы к духу этой птицы, рыбы или зверя проявить уважение. Ничего не выбрасывать. Я считаю, что стоит следовать их мудрости. Она не просто так возникла. Люди жили в суровых условиях. И те, кто неуважительно относился к природе, те, скорее всего, там не выживали. Вот последний день, можно сказать, последняя ночь на этом озере предстоит. Тут было очень хорошо, очень хорошо. Не хочется возвращаться, мало, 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 мало. Но что поделаешь? Такова наша судьба, такова наша жизнь. Но, как знать, может и повезет. Может, когда-то удастся на более длительный срок пойти в поход и подальше, не на Селигер. Как сложится жизнь? Этого нам не суждено знать. Вот такая вот рыба. Прощальный подарок этого прекрасного озера.